Всем привет, меня зовут Михаил, владею автомобилем Kia Ceed 2010 года выпуска, рестайлинг, пробег 150 700. Я второй владелец, покупал автомобиль с пробегом 85 тысяч километров. Вот, и буквально сегодня столкнулся с проблемой с коробкой передач. У меня автоматическая, как бы неубиваемая, но мне, видимо, не повезло. Что же конкретно случилось, я еще не знаю. Сейчас только поеду на станцию, но звук, который издает коробка, ужасный. При переключении вот вы видите, как бьет. Соответственно, при езде, когда скорости переключаются, шум такой же. Ехать не то чтобы невозможно, очень дискомфортно, и есть вероятность того, что могу не доехать. Но сам, естественно, я ничего не сделаю. Эвакуатор вызывать не хочу. Постараюсь доехать своим ходом. И вот продемонстрирую, как это слышно на улице. Судя по звукам, ни к чему хорошему это не привело. Добираться мне 15 километров до дома. Потихонечку, полегонечку. Выезжаю на МКАД. Сегодня понедельник, 4 число, 4 ноября, праздничный день. Но, блядь, как нарочно, пробище ужасное. И у меня еще такая беда с машиной. С каждым километром она работает все хуже и хуже. Еду по крайней полосе на скорости 60 километров. Чувствуется детонация, машину трясет. Не знаю, слышно вам на камеру, нет, но машина прям гудит. Отпускаю газ, тихо, нажимаю, ее прям колбасит. Доехал до сервиса, надеюсь, мне здесь помогут. А, ты говоришь в другую сторону, блядь. Извини. Чему пизда? Чему пизда? Гранат? Да, на полосе. Не в коробке, а это подвеска. Я думаю, что ей просто пиздец пришел. И она на ней просто... Так мы же меняли, вот только что пыльник меняли на гранате. И что там, нормально все было? Либо она вообще просто выскочила из коробки. Припой. Я не снимаю тебя, не переживай. Много там? Да ты держи воронку выше. Пока не сольется. Тут много не сольется. Слили почти 3 литра масла. Интересно, ты сейчас это возьмешь.
Бать, я поебалу не получил. Ну отойди оттуда. Это тоже. А, то есть получается вот на этих подшипниках. Здесь подшипники, помнишь, были? Вот так крутились. Угу. Я еще снял, вот так поставил, поставил. Они разломались. А вот эту подшипник отдельно не купили. Но она целиком будет. Эта часть будет целиком. Граната может быть отдельно. Вот они, осколки. Вон осколки валяются. В общем, развалилась левая граната. Еду в магазин покупать. Неподалеку от СТО был каршеринг. Вот делик. Поло я взял. Очень удобно, не надо никакого такси вызывать. Сел и поехал. Приехал в магазин запчастей. Машину пока оставлю в режиме ожидания. Целых 100 рублей накатал. Забрал я гранату. Вот, шрус внутренний. Кому интересно, вот номер. Ну и цена, соответственно, его. Такая вот. 4 180. Вот, 4 180. И хомуты в комплекте идут плохие. Предложили вот купить еще для удобства. Отмыли подшипник. Сейчас будем снимать стопорное кольцо. Че, на YouTube укладывать, что собрался? Да. А? Как же? Смотрите, как надо менять? Или как надо разваливать эту гранату? Нет, это будет видеоуроком, как не надо устанавливать гранату. По-моему, там вообще без разницы, как поставить. Но если без Она- разницы, то у нас уже стоит. Она туда-сюда и так болтается. Нет, фото. У некоторых есть разница. Так? Влезло? Оп. Все, отремонтировали коробку. А, ехать? Нету этого?
А чё она, блядь, не едет? А, у меня это включается. Она особо не разгонится. Все, это максимально на газ в пол, короче. Цена вопроса вышла 1500 рублей за замену. Вот, и сама граната 2400. Ну, отделался легким испугом, потому что очень переживал, что это все-таки коробка. Вот. Кому было видео полезным, ставьте палец вверх. До скорой встречи.